выигрывал открытый чемпионат Австрии. Тихо. Быстро. Не ори ты! Заебись. Что, тоже зацепил? Я-то не...
воду замочили? Женщина. Ну ладно, мы сейчас будем через 15-10 минут. Долго думал. Оба! Мама! Вот тебе и улыбнулась. Ага, в смысле? Да ел хуебали? Это произошло. Ярослав Юрьевич, вы сказали, что наука, она конечно, зарабатывать деньги, она просит эти деньги. То есть изначально это не так. Вот не было. Доедешь? Дурной, что он делает?